Я Марина, мое дыхание, источник радости моей. Какое дивное призвание быть другом и иметь друзей. Благословляю сон ваш крепкий, тепло домашних очагов и дар божественный редкий, простор души и верность слов. Благословляю ваши руки, совместный плач, совместный смех, и пусть минуют нас разлуки и равнодушие страшный грех. Пусть все житейские печали еще теснее сомкнут наш круг. Благодарю вас, что назвали меня святейшим словом «друг».